Бидний зөвхөн монголчууд өсөл Оросын холбооны улсын нийслэл Москва хотоос одоо үргэлжлүүлэн хурж байна. Олон сайхан хүмүүстэй уулзаж байна. Олон сайхан яриа ярилцлууд хийж байна. Олон сайхан Монголыг гэсэн анд нөхөдтэй уулзаж байна. Тэгээ өнөөдөр ч гэсэн одоо Оросын холбооны улсын дэд зүйлийн одоо олон жилийн гишүүн хийж байгаа. Дэд зүйлийн гадаад харилцааны байнгын орооны одоо дарга Жамсуйгаатай уулзах гэж байна. Баяр Баскал Иванович гэдэг. Я начал. Наш проект уже почти 2 недели работает в Москве. Мы встречались со многими людьми, которые как-то связаны с монголами, с многими людьми, которые представляют Россию и такие большие друзья монгольские. И сегодня я встречаюсь с одним из друзей монголов, одним из наших, можно сказать, в России, главный бурят Тома. У нас в Монголии о вас говорят, он главный бурят в России. И одним из руководителей Постоянного комитета Совета Федерации по международным делам. Поэтому очень нужная для нас позиция. И такой человек, когда возглавляет этот комитет, нам спокойно. Вот я знакомился. Здравствуйте. Добрый день. С Сагалганом у вас. Как справились с Сагалган? Хорошо. Здесь, в Москве? Нет. Где справляли? У себя в Агинске. В Агинске, да? Как в Агинске зима? Весна пришла? Или бушует? Ну, зима как зима. Ага. Вот, малоснежная, как Малоснежная. обычно у нас. Поэтому Сагалган провели хорошо. Мгм. Впервые его провели на открытом воздухе. Ага. Обычно проводили в центре поселка Агинск, Ага. то официальную часть, а нынче решили провести на природе, где раньше собирались агинские буряты. Мгм. Есть такое место Байын-Сага. Байын-Сага. Да, вот, в старину там собирались, организовывали скачки, борьбу, стрельбу из лука. Это рядом с Агинском. Там есть место, которое буквально недавно было построено, такой комплекс. Внутри ступы. И рядом со ступами установлены родовые тотемы всех агинских родов. Родов. Ага. 8 родов. Вот. И на этом ступе проходит утром молебен, первый день Сагалгана. Лама молебен проводится, собираются представители всех родов. Вот. Йохор, а потом спустились вниз в долину. Были установлены юрты традиционные, бурятские. Была определена площадка для состязаний. По сути, это было состязание между представителями 8 агинских родов. Мгм. И представления своего рода, и песни, и представляли своих знаменитых людей, естественно, да. Вот, концертная программа и спортивные состязания. Очень интересно прошло, аутентично, красиво, вот, и зрелищно. Было очень много гостей. Наши друзья из Читы был, губернатор края был, были москвичи. Для них этот праздник очень понравился. И день был хороший. Поэтому все прошло замечательно. Она была очень красочна, очень пестро, очень много цветов. Да, я заметил о том, что последние годы буряты очень интересуются, культивируют и с большим уважением относятся не только к своим традициям, но и к Одежда. национальной одежде. Да. Очень много людей было в национальной одежде, вот, притом шиты не стилизованные, а вот именно исходя из традиционных нашей истории. Это очень хорошо. Почему? Потому что иногда же одежда национальная говорит о многом. О многом говорит. Тем более бурятские одежды, вот те знаки намного больше говорят, чем вот, конкретно говорят, откуда он, от какого рода, да. Вот, допустим, хоре бурятское одеяние, она сразу видно, что это хоре буряты. Агинские же буряты относятся к хоре, ингрык. Те. Сразу заметно, значит, женская одежда обязательно, если женщина замужняя, там, жилет и так далее, это все видно. Поэтому очень... Это как бы наша визитка, да? Вот мы обменялись визитками, там все написано. А когда бурята вот правильно одетого увидишь, уже можно много прочитать. Конечно. Во-первых, сразу видно, откуда буряты. Да. Потому что буряты же Прибайкалье есть. Есть буряты в Забайкалье,
Поэтому первый отличительный статус это Забайкальский бурят. Вы откуда бурят? Я Агинский бурят. Агинский бурят. Вы родились где? Я родился в селе Агинское, Североагинская. да, Шары домой. Ну, а вырос под Читой. Почитай. Мне было 9 месяцев, когда меня впервые отправили в командировку. Далеко от дома. Ага. И я вырос под Читой. Ага. Есть такое маленькое село, Колочное. А это село маленькое, а вокруг все русские села, поэтому я начальную школу закончил в этом маленьком селе, а дальше уже приходилось учиться в разных школах среди русских людей, у меня очень много друзей. Почитай Здесь, там. в студенчестве. Да. Вот учился. А у вас родители с Агинска? Папа, мама? А мама Агинская, Мама Агинская. да, она вот села Чиндале Дудургинского района, закончила в свое время Агинское педучилище, и было такое понятие распределения. Да. Да, в советское время ее как учительницу молодую отправили вот туда, в Чеченский район. Ага. И она там вышла вот замуж за моего отца. А ваш отец из-под Читы, да? Да, мой отец из-под Читы, он коренной житель села Колочное был. Вот. А отец по специальности кто был? А он шофером был, Шофер. потом механиком гаража. Мама преподаватель, Мама сельская учительница. сельская учительница, папа механик, Да, шофер. шофер. А ваши вот дедушка, вот бабушка и так далее, они все с тех районов, да? Да, Есть ваши родственники, например, на территории Монголии, вы не знаете? есть. Есть? Есть. И до сих пор там у вас Ну, отношения? Я знаю о том, что у моего отца, Мгм. значит, моего дедушки получается, тогда же очень много бурятов уходило от гражданской войны, и он в свое время ушел и потерялся где-то в Хантыйской мамике. Ага. Там бурятов много, почему? Потому что вот люди с Иранинского района, Кижинскинского района, Ходинского района, буряты, которые жили около Читы, они в основном уходили туда, в Хантыйский аймак. Да. А это Агинские буряты, они уходили больше Донецкий. Донецкий аймак, потому что ближе. Так вот, мой дедушка, по преданиям, брат моего дедушки, он ушел в свое время в Хантыйский аймак. Даже где-то, по-моему, до Долсамони, но следы его потерялись, потому что в то время же особо не контактировали в советское время, а дедушка сам погиб в годы войны. Поэтому связи никаких нет, кроме того, что я помню, в детстве была такая фотография, и мне говорили то, что это вот дядя нашего отца, и он живет сейчас в Монголии. Видимо, какие-то были все равно отрывочные сообщения, что он живет, здравствует, но вот таких прямых контактов не было. А когда я был маленьким, к нам приезжал родственник, вот, он жил в Селенгинском аймаке, вот, и он был родственником моего отца, уже в советское время, в 80-х годах, гостил у нас, приезжал со своей женой, вот, Балдун, его звали, художник такой, вот, бурят, я помню его, я был еще маленький, он приезжал, гостил очень долго, значит, ну, потом уехал, были какие-то переписывались, потом снова связь оборвалась, он, видимо, к сожалению, в силу возраста ушел, видимо, и эти связи оборвались. А от родителей вы один или есть брат, сестра? Сколько Был вас? брат, Мгм. старший брат, но, к сожалению, он умер. Это его. А он по специальности кто был? Шофер. Шофер. Да. Вы кто по специальности? Я учитель истории обществления. И второй- значит, брат по стопам папы, вы по стопам мамы. Ну, так получилось, Ага. как Вы делают ближе были к маме. Да Брат нет. был папин сынок, вы маме. Ну, наверное, так. Ага. Наверное, так. И я абсолютно случайно поступил в Чеченский пединститут. Вот. Ну и в то время один из престижных историков филологических. Ну, вы думаете это случайно, а мама не так не думает. Не знаю. Ну, мама старалась, наверное, то, Ну, что я наверное, получил да. образование, так же, как и отец, наверное. Да, Да? да, да. Потому что у брата, я знаю, была попытка учиться. Ага. Он поступал в Бурятский сельскохозяйственный институт и так и не закончил. Потом Ага. закончил, был такой Чеченский индустриально-педагогический техникум. Он его закончил, но все равно работал шофером. Ага. Вот так вот. А потом я уже закончил Российскую академию госслужбы. Мгм.
Я поступал, она еще называлась Академия общественных наук при ЦК КПСС. В Москве. Да, я с должности второго секретаря уже обкома комсомола Читинского поступил туда, а потом уже его закончил как Российская академия управления, а ныне это Российская академия госслужбы при президенте Российской Федерации, и там и кандидатскую тоже защитил в свое время. Поэтому у меня два образования: учитель истории и юрист. Юрист. Да, и кандидат политических наук. А вы в образовательной сфере работали? В образовательной Да. сфере? Сколько Да. лет? Год. Год учительствовали. Учителем сельской школы Улан-Удонская средняя школа, село Ртуй, Моготинского района. Это почти ваш родной край. Где? Это учительство поселка. Ну, конечно. Потому что я там начал трудовую деятельность. Да. Это на берегу Анона, небольшое село в Моготинском районе. Я с удовольствием там бываю. Вот, и вспоминаю то, что это очень сильное впечатление, когда молодым специалистом приехал, работал в сельской школе. Много дало. Конечно. Да. Мне просто вот, когда мы последний раз были в Агинском округе, я там видел, что вот с Агинского округа буряты приезжают на монгольской территории, преподавателем работают. Или наоборот, монгольские преподаватели работали в Агинском или других районах. Сейчас, наверное, это мне понятно. Тогда такого не было, да? Ну, наверное, специалисты какие-то работали именно в Монголии с точки зрения преподавания русского языка. А потом, конечно, такого не было. Такого не было. Я могу даже вам больше сказать о том, что когда у нас началось достаточно сильно возрождение национальной культуры, национальной традиции, у нас в Агинске есть сейчас очень известный государственный ансамбль песни и танца «Амарсен». Вот когда он образовывался, специально пригласили учителя с Монголии. Да, Инхабакши его звали. Он более 20 лет был художественным руководителем, по сути, этого ансамбля. И он очень много принес монгольского одновременно, но и с другой стороны очень много принес такого нового, которое не было в нашей традиционной бурятской культуре. И я считаю, что он является, потом стал заслуженным работником культуры Агинского округа Российской Федерации. К сожалению, его нет, он уехал обратно в Монголию уже в возрасте. Но более 20 лет он был там. Поэтому считаю, что в этом плане вот это общение, которое было с ним, то, что он работал у нас здесь, он внес огромный вклад в развитие именно бурят-монгольской культуры через песни, танцы на территории нашего Забайкалья и Агинского бурятского округа. Молодой студент приехал в поселок преподавать. Вы там нашли первую любовь? Нет, я уже был женат. Уже? Да. Еще студенческих лет. Нет, я как закончил институт, сразу женился. Где? Здесь, там? Толчная. Значит, супруга оттуда же, да? Нет, супруга не совсем оттуда, значит, она приехала после окончания Бурятского сельхозинститута молодым специалистом. А я заканчивал туда, она зоотехник по образованию. Ага, зоотехник. Да, а я учился, значит, заканчивал институт, поэтому, видимо, так уж получилось, что вот быстро женились. И вместе приехали в поселок. Да, уже я был женат. Значит, вы преподавать приехали, супруга зоотехником работает. Она со мной приехала. Вы дали возможность супруге вообще по специальности поработать? Она год поработала. Год проработала. Потом вышла за меня замуж. И родила, и все. И до сих пор работает супругой. Не, почему она работала? Ага. Она работала и по специальности работала, и не по специальности работала, и в органах государственной власти работала. У вас сколько детей? Двое. Один преподаватель, вторая зоотехник. Нет. Нет. У меня два сына. Ага. Один заканчивал Российскую экономическую академию, Плеханову, то есть он экономист. А второй заканчивал Московскую государственную юридическую академию. Юридическую. Ну, в отца пошел. Младший сын, да. Младший сын по стопам отца пошел.
Я бы не сказал бы, что по стопам отца я очень рано попал в ту организацию, которая называется «Комсомол», Да. общественная организация. Вы помните такое, Да. конечно, в комсомоле. Там, по сути, пешком прошел комсомол, начиная от рядового института и заканчивая вторым сектором обкома комсомола. Первым кружком у себя был. Нет, сын, он работает, да оба сыновья работают в частном бизнесе. Один работает здесь, младший в Москве, Вы уже дед 400. 400, знаменный дед. Да. Ага. 2 внука, 2 внучки. Да. Я работал в Вагинском округе, ездил по поселкам, по чабанам, в Вагинском центре ходил тоже вот по семьям и так далее. У всех на устах 2 имени. Это если поговорить об истории, они обязательно о Кобзоне говорят. А если говорить о настоящем, о вас говорят. Я даже встречал семью, где вот на стене висели ваш портрет и Кобзонов портрет. И мне казалось, что вот они там очень таком единый, сплоченный или что ли, в том направлении, куда идет край, да, народ. Почему они так едины? Ну, во-первых, Я бывал во многих местах. Я бывал, встречал многих людей, которые неравнодушно относятся к правительству или там, не знаю, вот, если там оппозиция или не оппозиция поддерживает, разные же, пестро бывает. А в Вагинске такого не почувствовал. Там была сплоченность. Я могу вам сказать о том, что, во-первых, наверное, чисто объективно, почему народ сплоченный. Потому что вагинские буряты, они компактно живут в центре большого Забайкальского края, а раньше Читинской области. Все равно население там не очень большое, общее количество где-то чуть больше 70 тысяч. Бурят там где-то процентов 65. Это получается где-то 45, да, это тысяч, да. Это же мало. Да. Если брать Читинскую область или Забайкальская, там было всегда за 1 миллион населения. Поэтому объективно, наверное, буряты, которые оказались в центре Читинской области, они сохраняли свою культуру, традиции, были сплоченны. Потому что, это естественный процесс, тем более, когда народ стремится сохранить свою идентичность через язык, культуру. Это во-первых. То есть это объективная картина. Я могу вам сказать о том, что в начале 90-х годах демократия тоже в Вагинском округе цвела пышным цветом. Были очень сложные выборы губернатора округа, были сложные выборы депутатов, законодательное собрание. Это было интересное время, с одной стороны, то есть каждый считал о том, что он может сделать очень многое. В результате получалось то, что много таких людей, действительно очень достойных, желая что-то сделать, но народ разобщался. То, что у каждого было свое видение, а в таком маленькой территории, когда люди делятся по политическим моментам, это же все становится очень индивидуальным. Это же небольшая страна. Все друг друга знают, все знают откуда. Если не знают, то даже не через 5, а через 2 или 3 рукопожатие знает, откуда этот человек, и может знать его. В этом отношении, конечно, очень сложно. И я вам скажу о том, что когда мы в 1997 году я стал главой округа в результате прямых выборов, округ действительно был достаточно серьезно разобщен. И одной из своих целей мы ставили перед собой о том, чтобы объединить людей. И через экономические проекты, в том числе и через политику, нам, считаю, это удалось. И фигура же Кобзона, она появилась как, будем так говорить, фигура, которая компромиссная. Там же были прямые выборы депутатов Государственной Думы, и округ имел в свое время избирать своего одного депутата. Я был дважды депутатом Госдумы, и мне приходилось понимать о том, что если еще глава избранный, появится еще депутат Госдумы, который тоже будет проводить свою политическую линию, мы никогда округ не соберем воедино. Поэтому нужен был человек, который
был бы компромиссным, и самое главное, он помогал бы нам в решении тех сложнейших задач, проблем, которые существовали в 90-х годах, так же как в Монголии, также и у нас очень сложно было. Поэтому появилась фигура Кобзона. Вы его нашли. Я. Как убедили его стать бурятом? Значит, очень просто. Я, будучи депутатом Государственной Думы, во втором созыве был председателем, в первом созыве я был председателем комитета по делам национальностей, а во втором созыве я был председателем комиссии содействия осетино-ингушского конфликта Государственной Думы. И мне приходилось очень много заниматься вопросами Северного Кавказа, и в том числе ликвидации последствий осетино-ингушского конфликта. Я напомню о том, что первое артистическое звание Кобзона, знаете какое? Заслуженный артист Чечено-Ингушской ССР. Ага. Вот действительно, он этим очень гордился, и на Кавказе, в том числе и в Чечне, и в Ингушетии у него было очень много друзей. А в то время, в начале 90-х годов, образовалась новая республика, республика Ингушетия. По сути, вот этот конфликт осетино-ингушский как раз возник в результате и этих процессов. Там сложная история, не будем углубляться. И Кобзон я встретился впервые, я, конечно, его знал, а близко с ним познакомился там. У него был большой друг, первый президент Ингушетии, герой Советского Союза, генерал Руслан Ауш. Я с ним тоже очень в хороших, добрых отношениях, очень много, так сказать, считаю его одним из наших выдающихся современников, патриот. Вот. И там познакомился. Я до этого знал, что Кобзон несколько раз был уже депутатом, народный депутат Советского Союза, и несколько раз пытался попасть в Государственную Думу. Даже все время был создан блок, куда входил известный кинорежиссер Станислав Говорухин. Помните такого, да? Конечно. Великолепный фильм снял «Благословите женщины», «Вертикаль». И генерал Громов, тоже один из героев афганской войны, который командовал 40-й армией. И Кобзон. Но они не прошли тогда Государственную Думу. И когда я думал, а кого-то найти, фигуру федеральную, которая нам помогала бы, и я понял то, что у Кобзона были политические амбиции, которые не были удовлетворены в силу того, что его блок не прошел в Государственную Думу России. У меня был тоже хороший товарищ друг, это заместитель председателя тогда Государственной Думы Гутериев Михаил Саврабевич, это известный сейчас очень человек в России, нефтяной магнат, миллиардер, в то же время поэт, пишет великолепные стихи, и все ведущие наши артисты считают за честь исполнить песни вот на его стихи. Он тогда был зампредом Государственной Думы России. Вот когда я занимался проблемой осетино-ингушского конфликта, меня когда избрали главой, мы сели с ним, подружились, да, и мы сели, говорю, слушай, мне бы найти бы человека, который помог бы нам в решении сложнейших вопросов, которые есть здесь, и главное, здесь помогал, был бы вхож во многие кабинеты. Он говорит, давай подумаем. Я ему предложил, слушай, вот, есть же Иосиф Кобзон. Он говорит, хорошо, я с ним поговорю. Значит, он поговорил с ним, мы встретились с ним в Москве, я уже вновь 23 февраля 1997 года я был избран главой округа, и буквально в начале марта у нас состоялась встреча с Кобзоном. 97-й год. 97 год. Значит, давно было. Вот. Мы с ним встретились в Москве, сели втроем, и я ему сказал о том, что Иосиф Давыдович, вот такая ситуация. Я стал главой, освобождается место депутата Государственной Думы России. Я бы очень хотел, чтобы вы стали кандидатом. Конечно, я буду всячески вам помогать, чтобы вы прошли, убедить своих земляков, вас избрать депутатом Госдумы. Значит, он подумал, сразу согласился. Вот при первых встречах, что он знал о бурятах? Что он знал? Ну, я могу сказать, что о бурятах он знал мало. Значит, сразу же во второй половине марта 1997 года, это не прошло месяц, как я главой, они впервые прилетели в Читу. В то время прилетел большой, огромный самолет, чартер, Ту-154. Гутериев собрал всю свою команду, бизнесменов, значит, предпринимателей, политиков, и с ними прилетел Кобзон. Для Читы это была вообще новость, что прилетел огромный чартерный самолет, какие-то там бизнесмены, еще Кобзон с ними на борту, и мимо Читы поехали в Агинское. Мимо Читы поехали в Агинское, и мы там провели ряд серьезных встреч по взаимодействию, по контактам, для того, чтобы они поучаствовали в реализации экономических проектов на территории округа. И Кобзон
как артист, естественно, мы собрали людей в Доме культуры, народ еще не верил, как Кобзон и Огинская. Вот. И он дал там впервые живой концерт в Огинске. И он тогда путал, он говорил, выступает и говорит, я бывал в Бурятии у вас. А старожилы сидят, думают, а когда же он у вас был-то? Никак не могут вспомнить, оказывается, он путал Улан-Удэ, Бурятию, путал с Огинском. Вот. Ну, бывает такое у больших людей, где-то Огинской, он когда еще не был субъектом федерации, где-то в Читинской области, все понятия Бурятии, это Улан-Удэ, да? Вот он путал. Но потом перестал путать и очень хорошо начал различать, кто такие даже западные, кто такие восточные буряты. И когда сюда к нему приходили какие-то буряты, он спрашивал, вы откуда? Те говорили, типа, мы с Иркутска, вы мне мои буряты, вы давайте к своим там. Я вот, когда я ездил в Огинске, я встречал многих людей. Там сельский председатель поселения организации поселения занимался орошением. Когда с ними встречаешься, там простые люди, ну как Кобзон был, ну, конечно, у нас был, вот видишь трактор, он мне вот сюда привез вот такой. И мне показалось, что Кобзон до деталей вникся в жизнь Огинска. Вы знаете, он, когда шел кандидатом в депутаты, он сразу сказал, что у меня программы не будет. Вот есть программа Жамсуева и его команды, я буду помогать ее реализовать эту программу. Он абсолютно правильно это сделал. Потому что Кобзон это величина. И понятно то, что многие мои коллеги и здесь, и в Чите говорили, Кобзон, Огинский, для них было понятие вообще непонятное. Ну, Кобзону нужен мандат какой-то, никогда он больше в округ не приедет и так далее. Они плохо знали Кобзона. Кобзон на протяжении всех этих лет, после того, как стал депутатом Государственного, он постоянно был в округе, постоянно приезжал, постоянно контактировал со мной как с главой, потом с моими, так сказать, преемниками. Читой наладил контакты. Он постоянно приезжал, участвовал во всех мероприятиях. Наверное, в округе, в Огинском особенно, не найдется ни одного села, Дома культуры, где бы он не выступил. Как вам пришла идея Кобзона туда заманить? Ну, я же вам рассказал. Да. Вот первый момент, не помните? Вот? В смысле? Ну, как пришел вот, первый момент? Вот, имя. Ну, Кобзона, я же еще раз говорю, что я встретился с ним на Кавказе. Да. И он видел, что контактные. Ну вы очень смелый человек. Да, конечно, то, что других был не. А потом меня некоторые критиковали, а почему Кобзон? Ну, есть же у нас свои ребята, которых надо выдвигать, поэтому я даже был однажды в Улан-Удэ, собрал земляков, и мне задают вопрос, а почему вы не поддерживаете своих бурятов? Почему Кобзон? Я тогда сказал о том, что, наверное, мудрость народа заключается не в том, чтобы все время своих двигать, а иногда мудрость, наверное, народа заключается в том, чтобы на твой народ работали представители других народов. Огинские ребята, там люди мне говорили, что очень отстало жили. Что за последние вот 5-10 лет мы очень сильно изменились. Мне вот после каждый человек говорит. Как вы смотрите на будущее? И будущее Огинского округа или там Забайкальского края как-то связано с нами, с монголами? Там, конечно, у вас очень хорошая инфраструктура на Китай. Но вы на нас как смотрите? Мы на вас всегда смотрим с теплотой. Вот в сфере развития экономики, там, я не знаю, вот. Ну, вы знаете, нам друг друга сложно дополнить сейчас, вот именно Огинскому округу и, допустим, наших соседей Восточной Ямы или Хантайской. Начнем с пограничного сотрудничества. Дополнить в плане экономики очень сложно. Мы очень похожи. Очень похожи по структуре экономики, по традициям, очень похожи ведение хозяйства традиционного. Поэтому искать какие-то возможности, конечно, можно и нужно. Я думаю о том, что основой нашей всегда с Монголией будет оставаться вот та общая наша, во-первых, ментальность, это раз. Во-вторых, общая история, два, да? У нас же есть общая история старинная. И мы очень похожи друг на друга. Меня всегда здесь спрашивают, значит, вот мы с монголами в каких отношениях? Когда я ему говорю о том, что мы примерно похожи, как русские с украинцами, они сразу понимают. Да, я могу не понять сразу язык халхасский, но я говорю, 3 дня побуду среди халхасов, я буду говорить.
То есть мне нужна опыт, практика. То же самое, как русский приезжает в Киев или в какую-то украинскую деревню, ему трудно будет сразу понять украинскую мову, но 2-3 дня он будет прекрасно понимать. И тоже отношения с нашими друзьями из Монголии. Я могу сказать то, что у нас, конечно же, я бы не сказал, что с Китаем у нас очень сильные экономические взаимоотношения, которые играют огромную роль. Почему? Потому что даже китайцы говорят о том, что у нас есть такое понятие в Китае горячая политика, холодная экономика. Потому что потенциалы возможно, но никак не могут найти взаимовыгодные отношения, которые были бы стратегически важными для развития экономики в целом двух наших стран. Ну да, Сила Сибири, вот, наверное, одно из крупнейших проектов, которое сейчас реализован. Газ. Что касается Монголии, насколько я понимаю, значит, в силу разных обстоятельств, у нас осталось только одно крупное предприятие, которое идет еще Советский Союз, это Уламбатовская железная дорога. И все. И все. Других крупных проектов, последний был, по-моему, РДН, значит, сейчас Уламбатовская железная дорога, и все, больше ничего нет. Крупных проектов. Поэтому в этом плане, конечно же, очень много зависит от бизнеса. То, что политические деятели, руководительство, все реально понимают о том, что с любым соседом, особенно ближайшим, у которого есть общая история, всегда надо жить хорошо, дружить, обмениваться делегациями, проводить совместные фестивали и так далее. Но очень сложно найти сопряжение в экономическом плане. То есть в этом отношении, конечно, огромную роль должен играть именно бизнес. А бизнес он же выбирает, где всегда повыгоднее. Иногда экономические законы, они давлеют над желанием политиков, над желанием простого народа жить в более тесных отношениях, чем вот, дает возможность та же экономика. Должно что-то дополняться друг с другом, было как-то выгодно, понимаете, да? Вот если с Китаем были связи, они стихийные, да, там, сложились, потом они стали такими магистральными, вот, допустим, приграничное сотрудничество, оно как было, лес туда вывозили, оттуда привозили фрукты, овощи, привозили, одежду оттуда вывозили, туда вывозили какой-то уголь, еще миллион, так и было. То есть какая-то специализация. Вот на примере вот Агильский округ или там Донецкий аймак, стремление людей к друг другу есть чувственность. Они стараются и в образовательной сфере, культурной части вот, побольше осваивать. А именно экономическая, как была, так и сфера есть. Россия и Монголия, мне кажется, в таком же состоянии. Но прошедшие некоторые, может быть, 10-15 лет, в моем понимании, даже чувственности или стремления друг к другу тоже уже не было. Там есть. А сейчас я последний раз приехал, стремление, теплота наших братских отношений. Мне просто опять заново новое дыхание, может быть, взяла. Как вы смотрите на историю взаимоотношений России и Монголии? Ну, вы понимаете, что я говорю? Вот та вот сфера, вся закрытость некоторое время было. Нет, я понял. Вы знаете, по сути, Монголия воспринималась в советское время как одна из союзных республик. Но по сути так и было. Мы же помним о том, что до 1949 года Монголия была непризнанным государством, по сути. Она была признана только Советским Союзом. Правильно же? Вот после того, как она получила свою независимость, она была признана Советским Союзом, Советский Союз оказывал всяческую поддержку для того, чтобы Монголия развивалась. Действительно было сделано очень много. Я думаю о том, что в Монголию была оказана помощь, если не считать в рублях, огромная помощь в развитии образования, здравоохранения. Очень много специалистов здесь обучилось, значит, много было построено промышленных предприятий, допустим, тоже восточной энергетических, там очень много было сделано, и по сути Монголия воспринималась как одна из наших республик, по большому счету, и в глазах людей, и на практике так и было. Ну а в 90-х годах, так же как и Монголия, и мы, Российская Федерация, пережили определенный, другой строй прошел, где стало направляющей, руководящей ролью партии. К сожалению, как это часто бывает, иногда у нас
В России есть пословица: с грязной водой выплеснули ребенка. А потом оказалось о том, что в Монголии, я знаю, тоже были очень большие настроения, меньше быть зависимым от России, меньше быть зависимым от Китая. И даже политика третьего соседа, она была направлена на то, чтобы больше контактировать с другими странами и через это стать самостоятельным где-то и так далее. И у нас тоже, мы смотрели за этими движениями, нам просто не до этого было в 90-х годах самой Российской Федерации. Был развал вообще того народно-хозяйственного комплекса, который достался от Советского Союза, сломанная идеология, шла достаточно серьезная борьба за власть, вы об этом все прекрасно знаете, да? Шла борьба с мировым террором, террористами на Северном Кавказе. Вообще Россия еле-еле вообще-то удержалась в 90-х годах для того, чтобы еще больше не развалиться на отдельной территории. Это реально такая угроза была. И понятно то, что иногда на те территории, которые не являются, допустим, какими-то стратегическими в плане геополитики, ну, обращалось как бы внимание второй или третий. Ну, есть она Монголия, где-то там существует. Вроде бы есть у нас договоры, друг друга ездим, и на этом вроде бы как бы все, да. Есть какие-то предприятия, которые работают, и так далее. То есть она не входила. По сути, это хотя провозглашалось о том, что это является нашим стратегическим партнером, а по сути, по содержательной работе, ну, согласись, она была где-то на вторых, третьих. И монголы особо не стремились к этому. У них шел, я, может, неправильно говорю, поправите, шел определенный дрейф, тоже ощущение, что мы тоже самостоятельное государство, что можем строить отношения самостоятельно, без указки из Москвы. Правильно же? И все это, так сказать, мы наелись сегодня. Наелись. По большому счету. И мы сегодня реально понимаем о том, что мы должны искать, во-первых, контакты и в экономических взаимодействиях, искать взаимовыгодный проект. Вот это самое главное. Взаимовыгодные проекты, которые могли бы реализовываться нашими совместными усилиями. Ну а в плане политическом, я считаю, то, что те славные страницы истории, никто их не убирал. Во-первых, у нас есть имена, которые являются героическими для всех наших народов. Вот, и которые мы их почитаем, которые мы уважаем. Вот, допустим, несколько лет тому назад я принимал участие в открытии бюста героя Монголии, дважды Героя Советского Союза Александра Плиева на горе Зайсан, который возглавлял, если вы помните, да, в 1945 году конно-механизированную смешанную группу, которая состояла из советских солдат и из монгольских воинов, и они героически себя проявили при разгроме Квантунской армии и при освобождении Китая. Вы знаете историю о том, что там 50 километров оставалось до Пекина, и Плиев со своими монголами и русскими мог взять Пекин. И была просьба руководства Компартии Китая, чтобы Пекин освобождали все-таки китайцы, а не монголы. Это история. Это история. Поэтому сегодня уже новые формации руководителей наших стран и новое понимание внешнеполитических векторов. Вы знаете, то, что в Российской Федерации очень четкий один из принципиальных внешнеполитических факторов является, это, конечно же, всяческое укрепление сотрудничества с нашими ближайшими соседями. И с новыми соседями, которые раньше были в одном государстве, в Советском Союзе, так и с нашими старыми добрыми друзьями. А потом, не зря же у нас проводится на очень высоком уровне мероприятия, связанные с Халхин-Голом, где участвуют и наши президенты, и участвуют все приграничные территории, и память о Халхин-Голе, она святая. И я очень рад о том, что даже просто те молодые люди, которые живут в Москве, где вы были у Константина Купчина, они же по своей инициативе решили поставить памятник. Вот, танк нашли времен событий на Халхин-Голе и поставили здесь, в центре Москвы. Я присутствовал в свое время с послом Алтын-Куяр, который был здесь, мы открывали этот памятник и вручали там награды. Это было большое событие. А это же не государство сделало. Инициатива от простых людей. Молодых людей, которые, в принципе, в советское время, так сказать, особо в Монголии не знали. Он путешествовал, влюбился в эту страну и изучил ее историю, лучше, наверное, любого некоторого монгола, без обиды, так сказать. И то, что произошло в Халхин-Голе, для него является святым, и он все-таки, видите, какая идея воплотил. И на территории
школьного двора стоит памятник героям Халхингола. Я думаю, что каждый школьник даже этой школы, и те, кто сюда приходит, теперь знают, что такое Халхингол. В этом году справляем 75-летие Великой Победы. Победы. В следующем году мы справляем столетие установления дипломатических отношений между Монголией и Россией, вот круглые даты. Я встречался в Москве очень многими людьми, которые занимаются именно организацией вот этих празднований. И когда услышал, что монгольские солдаты будут шагать по Красной площади, что монгольские дедушки приедут на празднование на Красную площадь, когда на центральном концерты, вот когда поют люди, да, выступают артисты, это, будут петь монгольские ребята. Еще там на большой сцене вот показывают же там снимки отечественных войны и так далее, да. Там покажут, как монголы приезжали, дарили там скот, эскадрилью, колонну, да. Там. И мне это очень обрадовало. Да. Сегодня я нашел даже бабушку, которая приезжала дарить вот танковскую колонну сюда. Была на Западном фронте, даже сама стреляла, дали им возможность пострелять из одного танка, говорит. Она сейчас, ей 94 года, живет в Ламбатре. Я нашел эту бабушку, знакомил вот Министерство обороны, их руководителей, что вот бабушка есть живая. Вот старая фотография, которая вот, когда вот эта бабушка вот. Я помню эту фотографию, белой шапки только. Да, дарила, да? Да. Я все эти фотографии и новые фотографии, все вам отдал. У меня было стремление, чтобы они пригласили эту бабушку на Красную площадь. Я говорю, конечно, надо. Да. Вот. И я был недавно в Академии наук России, где я встречался с монголоведами, которые изучают и во властных структурах. И то потепление, то, чего я долго ждал. Я же закончил советскую общеобразовательную школу. Я воспитан на русских учебниках, на русской истории. Вот как вы учились там в поселке, я также учился вот в Ламбатре. Сейчас называется стандарт образования. Да. Поэтому очень многого жду от русских, от собратьев. Да? И это я в этот принцип почувствовал. В этом году для нас, монголов, есть Алтарган. И я знаю, что в этом году принимает Чита, да? Забайкальский край. Забайкальский край? Багинский будет, да? Багинский. Как идет подготовка? Подготовка идет хорошо. Во-первых, губернатор Забайкальского края сам изъявил желание возглавить организационный комитет. Сам. Значит, и уже проделана достаточно большая работа. Во-первых, подготовлены основные объекты и инфраструктуры, где будут проходить мероприятия Алтарганы, то есть ремонтные работы. Ну, допустим, в Багинске это стадион, дом культуры, дома спорта, гостиницы и так далее. То есть капитальная работа, которую нужно было проделать, она уже в округе проделана. То есть это, вы понимаете, что это тоже деньги. Там многие тысячи людей придут. Конечно. Это большие деньги, поэтому то, что председатель комитета является сам губернатор, решение многих вопросов, связанных с Алтарганой, они решаются, конечно же, намного легче и быстрее, чем бы это было происходило, если, допустим, условно говоря, оргкомитет возглавлял бы его заместитель, одновременно который является руководителем Багинского бурятского округа, это немножко другое, вы это понимаете. Поэтому я очень приветствую и очень рад, что губернатор сам изъявил желание возглавить организационный комитет, и у него огромное желание, чтобы мероприятие прошло на очень хорошем уровне. Поэтому уже прошло несколько таких мероприятий. Мы пригласили, кстати, и наших друзей из Монголии, до президента Монголии господина Батулу, отправили ему тоже пригласительные. Естественно, наших ближайших друзей и соседей из Монголии. То есть большая подготовительная работа идет, она будет проводиться в Агинске, центре Агинского бурятского округа, будет проводиться в поселке Могути. Это районный центр, где-то 30 километров друг от друга. Я думаю о том, что мероприятие должно пройти достаточно хорошо,
конечно, очень много будет зависеть не только от организаторов, но и от тех участников, которые приедут на это мероприятие. Это очень важно. Мы очень надеемся, что монгольские делегации также дружно приедут на это мероприятие, примут активное участие в этом фестивале. Я особо хотел бы подчеркнуть, и мы об этом говорим, о том, что Алтаргану ни в коем случае не надо воспринимать как какое-то состязание. Где у кого культура, там, кто лучше говорит по-бурятски, там, у кого одежды более правильные. Это фестиваль, где собираются буряты всего мира, бурят-монголы, если быть точнее, всего мира, и занимается, во-первых, тем, что друг друга больше узнают, во-вторых, идет и возрождение тех добрых традиций, которые были. Я вам могу сказать то, что мы впервые в 2002 году проводили в Агинске Алтаргану, когда она впервые перешагнула границы Монголии. И она стала, по сути, международным фестивалем, когда были приглашены и наши друзья с Монголии, с Китая, были приглашены все субъекты Российской Федерации, где проживают компактные буряты, Республика Бурятия, Иркутская область, с Москвы, из других городов. Он впервые стал таким международным фестивалем. Никто, наверное, не думал о том, что простой песенный фольклорный праздник, который родился в Хантейской мамике, станет таким международным. В одном маленьком Самоне. Да. Я помню, когда мы провели, в 2002 году проводили мероприятие, фестиваль Алтаргану, ко мне подошел бурят монгольский, Тамдинджап, может быть, слышали про него? Да, председатель Самона. Нет, он был в свое время, он сам родом из Самона, Самона, родом, но он был в свое время дипломатом, был правительством Цинбала, Тамдинджап, найдете, наверное. Значит, у него родственники живут у нас в округе, он тогда подошел, он был удивлен, во-первых, размахом и организация проведения этого мероприятия. Ну что, само не проводит, а тут субъекты Российской Федерации проводятся. Столько гостей, и он очень качал головой и говорил, может быть, следующий Алтаргану еще раз вы проведете, потому что если она перейдет в Монголию, опять в Самоне, будет проходить, а Самон просто не сможет организовать на таком уровне, как вы сегодня провели, как международный фестиваль. И я помню, когда рядом со мной был господин Атбаят, тогда он был губернатором Восточной Аймака. Он сказал, нет, давайте мы проведем Чебалсане, Хотода, Чебалсане, Восточной Аймаке. И, в принципе, уже в 2004 году была проведена тоже большая работа. Они удержали вот эту планку на уровне провести у себя же Чебалсане, Хотода, и они провели очень хорошо. Очень хорошо. Вы были там? Я был. Вы во скольких Алтарганах участвовали? Я был в 2002 у себя, когда организовывали, в 2004 Чебалсане был, значит, в Иркутске был, в Улан-Удэ был, ну, вот, получается, сейчас пятый был. Поэтому фестиваль, он действительно в нем очень... Я вот, говоря об сплоченности агинского народа, агинских людей, внутри тоже думал о сплоченности монгольских наших бурятов. Этого сплоченности не было. Они были разобщены по поселкам, по аймакам. После появления вот Алтарган, они стали вот сплоченные. Они начали говорить на бурятском, учиться. Даже по монгольскому центральному телевидению на бурятском языке читают новости. Уже начали. Буряты везде, даже вот 5 бурятов пойдут смотреть на кино, одеваются в бурятские дели. Танцуют, и так далее. Вот оттуда и появилась наша сплоченность наших бурятов. Вот ту сплоченность я почувствовал вот именно в Агинске. Вот поэтому я вот это вам говорю. Очень много дало изменений толчков вот бурятам, вот это движение. Что дало агинским бурятам? Ну, наверное, то же самое, что и для монгольских бурят. Ощущение о том, что мы принадлежим к одному из древних народов, которые давно живут на территории, огромной территории, как мы его иногда называем монгольской степи, великой степи, в которых есть история, есть традиции, есть свои герои. Вот, и нам есть чем гордиться. Почему? Потому что, и еще я бы хотел бы сказать одно, о том, что вот такие фестивали, они же не только дают толчок для развития культуры, они дают возможность человеку гордиться, что он именно бурят. Почему? Потому что во время мероприятия Алтарганы мы не только вспоминаем историю, но видим очень много известных людей.
который является гордостью не только бурятского народа, но гордостью целой страны. Я помню очень хорошо, когда в 2002 году мы проводили Атальгану, выступали 3 народных артиста. Народный артист Советского Союза Ким Иванович Базарсадаев, народный артист Советского Союза Иосиф Давыдович Кобзон и Жаргал Цех. Народный артист Монголии. Народный артист Монголии. У меня есть фотографии, все они в бурятской одежде и поют бурятскую песню. Вот. Это же гордость. Да. Это гордость. Или, допустим, вот я вам сегодня рассказал про Дамбинджала, да, который подошел. Я потом специально начал искать про него. Что это за человек. Был в Дашмал-Балсамоне, видел музей, посвященный стенд, посвященный этому человеку. А потом мне попалась очень интересная книга Шинкарева. Цигунбал, Филатова «Власть, любовь, трагедия» на русском языке. Великолепная книга. Вы не читали это? Потом она переиздавалась в 2 томах. Значит, и я там, просматривая фотографии, видел портрет Дамбинджапа, и где он находится в правительстве Цигунбала. Вообще книга Шинкарева великолепная книга. Вот он был, собственно, корреспондентом «Известий» в Монголии и туда, на юго-восток. Жил в Уламбаторе. И он по просьбе Филатовой начал записывать воспоминания Цигунбала еще, когда он был в Уламбаторе. А потом продолжил здесь. И я потом с ним познакомился, даже купил большое количество его книг, значит, Шинкарева. И второй переиздан тоже тома, дарил своим друзьям, они читали на русском языке, великолепно написано, и очень хороший язык. Там есть даже такое упоминание, я это хорошо помню, значит, когда в Урге на Саран-Сары русский посланник пришел Багдагагена поздравить Саран-Сарой. Багдагаган, видимо, был занят, не стал выходить, вышла его жена. И русский посланник был очень оскорблен этим, уехал к себе и потребовал извинений. Почему-то сам не вышел. Значит, и тут появилось практически все правительство Багдагагена с поклонами перед его резиденцией, извинилось. Значит, самолюбие русского посланника было удовлетворено, но монголы не были монголами, если тем же вечером на центральной площади Урги не было сожжено чучело, очень похоже на русского посланника. Тонко. И вот такая книга очень с любовью она написана, именно к Монголии и к России. Это действительно очень много материалов там. Я потом найду эту книгу, будет возможность, я вам подарю ее почитать. Она написана очень большой любовью. А до этого мне рассказывал, написал книгу, когда появился обкором, об истории и культуре Монголии. Это было советское время. Он приехал в Москву, показал своим коллегам. Те посмотрели и сказали о том, что это, говорит, антисоветская книга. Я говорю, а почему антисоветская книга, антирусская книга, а там ничего плохого не написано. А ты говоришь, там хвалишь монголов и Чингисхана. Поэтому на антироссийском показал, говорит, монголу. Монгол почитал и говорит, а какой ты имеешь право русский писать о нашей истории и культуре? Большое вам спасибо за сегодняшнее интервью. Я хочу вас поблагодарить от имени нашего проекта, как вы нас приняли, как нас приняло Забайкальский край, Агинский округ. Я это никогда не забуду. Мы уже почти 2 недели пробыли на территории края, округа. И все время вспоминаю о них с теплотой. Очень хочется обратно к ним. Я очень надеюсь, что вы, руководство края, поможет нам это еще раз вернуться друзьям нашим, да? В последнее время очень много стало делаться между нашими правительствами, простыми людьми, там, организациями. Я вот 2 недели в Москве, и каждый день какие-то мероприятия, каждый день. Вот 23 февраля там в парке Патриот мы открыли
совместно две министерства обороны двух стран об участии монгольского народа вот, в Великой Отечественной войне. А потом Цагалган, Тувинский, Цагалган, Бурятский, Цагалган, Калмыцкий, Алтайский даже есть, да? Там художественные мероприятия, там выставки, очень много. И на государственном уровне президенты много начали встречаться, на правительственном, специальные комиссии по газопроводу и так далее, и так далее. Очень много все делается. И везде, что бы ни сделалось, я всегда слышу о вашем имени. Потому что ваше участие, ваши старания там чувствуется. Поэтому я хочу поблагодарить не только от нашего проекта, но и от монгольского народа. Потому что, хотя я не президент, но я являюсь руководителем того проекта, который самый популярный в Монголии. Так что за нами следит вся Монголия. Поэтому я могу сказать от монгольского народа поблагодарить вас. Вы не только главный бурят России, но и главный монгол России. Спасибо. Ну, во-первых, большое спасибо за то, что вы вышли с инициативой встретиться здесь, в Москве. Во-первых. Во-вторых, я действительно после того, как с вами познакомился на Забайкале, слежу за вашим компанией, за вашими мероприятиями, и как вы здесь работаете. Это, ну, в-третьих, конечно, большое спасибо за мои скромные усилия по развитию отношений с Монголией. Так должно быть. Значит, по идее, я считаю, что мы в свое время просто продолжили те добрые традиции, которые были и раньше. И до революции, и после революции, и в советское время отношения в Монголии, допустим, у тех же агинских бурятов, моих земляков-забайкальцев, она была всегда добрососедская, добрая и заинтересованная. Мы всегда были рады всегда и бывать в Монголии, и встречать гостей из Монголии тут было, как правило. И в свое время я считаю, что нам удалось очень много сделать. Вот в конце 90-х, начало 2000-х годов для улучшения взаимоотношений с Восточным Аймаком и с Хантыйским Аймаком. И даже та Алтаргана, которая родилась в 2002 год, я считаю, что это было абсолютно новое. Да, конечно. Абсолютно новое, которое вот так как-то очень хорошо прижилось и стало очень популярным, известным мероприятием вообще в целом в монгольском мире. В монгольском мире, не только среди бурятов, да. Поэтому считаю, что это наша общая заслуга. Ну а со своей точки зрения, да, и сегодня мы все делаем для того, чтобы отношения между нашими странами были более тесными. Буквально недавно я встречался с послом Монголии, господин Далат, и мы встречались с руководством нашего Совета Федерации и договорились о том, что отношения и связи у нас должны быть более тесными, более конкретными. Вы правильно говорите о том, что надо нам всячески искать экономические возможности для нашего сотрудничества, укрепления связи. Почему? Потому что экономика, она, в принципе, определяет. Даже учили, это базис. Понятно, что гуманитарно в любом случае они будут где-то похуже, где-то получше, они будут сохраняться, мы их будем. Хотя это тоже очень важно. Это очень важно. Это очень важно. Поэтому в этом плане мы будем продвигаться. Я, как и член комитета по международным делам, и как член группы сотрудничества с великим государством Хурал Монголии, мы все сделали для того, чтобы эти отношения приобретали еще больший объем, большая содержательность, и были бы на таком уровне, который должно соответствовать, еще раз повторяю, нашей общей истории и тех ментальных добрых отношений, которые всегда присутствовали между нашими странами, в том числе между приграничными территориями. Я желаю вашему проекту дальнейших успехов в реализацию, и я думаю, что мы, наверное, встретимся в Агинске. Спасибо большое. Удачи вам. Спасибо.